Сегодняшняя тема. Храп– специфический звук, сопровождающий дыхание во сне вследствие вибрации мягких тканей гортани и глотки. Чаще от храпа страдают мужчины, и количество их увеличивается с возрастом. Около 44% мужчин и 28% женщин в возрасте от 30 до 60 лет храпят во сне. Обычно основной причиной храпа является лишний вес, ожирение или беременность. Это происходит из-за увеличения объема тканей в дыхательных путях, что в свою очередь вызывает их вибрацию при дыхании. Также увеличение объема мягких тканей гортани и глотки может быть генетически обусловлено, например, увеличенные миндалины, крупные аденоиды, длинное мягкое небо или крупный небный язычок. В этом случае храп чаще возникает, если человек спит на спине. Расслабление неба и языка при приеме некоторых лекарств, употреблении алкоголя или длительном стаже курения тоже могут стать причиной храпа. Главный симптом храпа сложно пропустить – это громкие резкие, хриплые звуки, возникающие во время сна. Другой симптом – сухость во рту и боль в горле. Если вы уже храпите во время сна, возможно, вы можете страдать ночным апноэ. Обратите внимание на эти симптомы. Во-первых, храп снижает качество вашего сна и влияет на сон ваших близких. Во-вторых, храп является симптомом ночного апноэ, кратковременная остановка дыхания во время сна, которая в свою очередь может стать причиной артериальной гипертензии и помимо этого, известно, что апноэ сна повышает уровень гормона грелина, гормон голода, который участвует в регуляции аппетита и чувства насыщения. Снижение веса – основной пункт в лечении храпа и профилактике возникновения ночного апноэ. Избегайте вредных привычек. Сократите прием алкоголя, так как он является миорелаксантом. Не спать на спине. Многие люди страдают от храпа, только если спят на спине. Постарайтесь приучить себя спать на боку. Вы можете использовать специальные приспособления, чтобы не переворачиваться во время сна. При переворачивании на спину они начинают вибрировать, или же прикрепите теннисный мячик на пижаму. Возможно использовать специальные каппы для сна, которые будут удерживать ваш язык и нижнюю челюсть в правильном положении. Так воздух будет беспрепятственно проходить по дыхательным путям, и вы сможете свободно дышать во время сна, избежав храпа. Самым радикальным методом лечения храпа является хирургический, но этот вопрос является спорным, и лучше всего обсуждать такой вариант с каждым пациентом индивидуально. Источники 1. http://sleepeducation.org /essentials-in-sleep /snaring 2. http://sleepeducation.org /essentials-in-sleep /snaring /causes-and-symptoms 3. http://sleepeducation.org /essentials-in-sleep /snaring /treatments 4. https://asm.org /clinical-resources /провидер-факт-шитс клипса в нос и мяч под спину. Работают ли устройства от храпа? 8 неожиданных причин, почему вы храпите. В некоторых случаях надо обратиться к врачу, храп не мешает нормально высыпаться. Ставь